хорошо пою. О! И-о! И-о! Молодец. Правильно. Сынок, помоги мне. Ты что же, меня не слышишь? А я занят. Чем же это ты там занят? Я наблюдаю. Если ты будешь бездельничать, из тебя никогда не вырастет трудолюбивый ослик. А я не хочу быть осликом. Я хочу быть бабочкой. Ты мне нравишься. Только так, споря и отлынивая от работы, можно превратиться в бабочку. Неправда! Чтобы превратиться в бабочку, мне пришлось много трудиться. Сначала я была гусеницей. Пряла нить, чтобы замотаться в кокон, а потом с трудом прогрызала его. И вот я стала бабочкой. Не слушай ее. Она еще молодая бабочка, а я уже старая гусеница. Вот я ничего не делаю, а уже почти бабочка. Главное, не слушать ничьих советов. Скажите, а я могу превратиться в бабочку? Конечно! Главное, не слушай ничьих советов и не работай. Тогда и превратишься в бабочку. Сказал. Она мне не мама. А, так может и я тебе не папа? А может и не папа. А позвольте спросить вас, юный осел. Но. Кто ваш папа? А мой папа. А мой папа крокодил. Ну тогда иди к своему папе. Крокодилу в болото! О, здравствуй! Привет! А ты кто? Заяц, наша фамилия. Нет, ты лев. Ой! Где лев? Где? Да ты лев! А тебе чего нужно? Скажи, где живет крокодил? Вон там, направо. А, значит, налево. Да нет, направо. А я не нуждаюсь ни в чьих советах. А ты кто? Пельчонок. О, нет, ты тигр. Нет, я бельчонок. Ой,
Что здесь происходит? Вот этот осел утверждает, что я лев, а вот он тигр. Ну, а я тогда кто? Ты барс. Никакой я не барс. Я барсук. Нет, ты барс. Ты барс, страшный злой барс. А почему ты все время споришь? Если я буду спорить, я превращусь в бабочку. Барс, скажи, где живет крокодил? Я не советую тебе идти к крокодилу. А мне твои советы не нужны. Крокодил живет направо. Ой, нет, он живет уже налево. Это я, твой сын, крокодиленок. Ты же не похож на крокодила. Это ты не похож на крокодила. Я? Ну, твое счастье, что я сыт. Будь здоров. Я всех переспорил! Я бездельничал! Сейчас я стану бабочкой! Ну, я тебе покажу бабочку! Ой, полетел! Прилетел! Ой, прилетел! Да, не получилось из меня бабочки. А я так старался. Как же ты старался, а? А я ничего не делал, со всеми спорил и советов не слушал. Кто же тебя этому научил? Гусеница, да, она почти бабочка. Ты глупый ослик. Нужно слушать не почти бабочек, а совсем бабочек. А что же мне делать? Чтобы мечта сбылась, нужно много трудиться. Иди домой и займись делом. Надо бабочкой родиться, чтобы так легко летать. Тяжелы мои копытца, мне об этом мечтать. Ясно мне, друзья, на что способен ослик такой, как я. Говорят, ослы упрямы, я не стану возражать. Буду папе, буду маме, я упрямо помогать. И ясно мне, друзья, на что способен ослик такой, как я. Стану ловким и умелым, разве это не мечта? Стану сильным, стану смелым, это тоже высота. Увидите, друзья, на что способен ослик такой, как я. Увидите, друзья, на что способен ослик такой, как я.